На днях буквально приняли холодильник, разместили. Вот тут места уже не хватает, хоть квадратов много, но места нет. Холодильник потрясающий. Вставили, он рабочий, абсолютно рабочий холодильник ЗИЛ. Я что подумал? Если свести его в автомастерскую и задуть в такой бордовый или в огненно-красный цвет, вот эти декоративные элементы как-то вот взбодрить, мне кажется, по моему мнению, он будет просто бомбический. Не какой-нибудь там Samsung. Если вот в интерьер какой-нибудь такой поставить, в модный. В принципе, ну, работы здесь возни много, но в автомастерскую его свести, пожалуй, стоит. Потому что совершенно бомбический будет.